Внимание! Говорит Москва! Заявление советского правительства! Граждане и гражданки Советского Союза! Сегодня, 22 июня, 4 часа утра, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну. Всем желаю, чтобы мы все жили мирно, под мирным небом. Сегодня здесь мы подготовили мероприятие, которое посвящается дню День Почести и Памяти. Мне кажется, порою, что солдат с кровавых не пришедшие полей, не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса. Летит, летит по небу Клим устал. Летит в тумане на исходе дня. И в том строю есть промежуток мало. Быть может, это место для меня. Настанет день журавлиной стаи. Я поплыву в такой же сизой мгле. Из-под небес по птичьи окликая всех вас, кого оставил на земле. Мне кажется, порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Mm-hmm. Mm-hmm.
когда Берлине под обстрелом, буду сбоить и телом за саня, для усыпкарского в платье белом, осторожно вниз за дня. И поглядим ласковой ладонью, он ее над землю опустил, говорят, что утром маршал Конев Сталину об этом доложил. И в Берлине в праздничную дату был воздвигнут, чтоб стоять в веках, памятник отважному солдату с девочкой, спасенной на руках. Он стоит, как символ нашей славы, как маяк, светящийся во мгле. Это он, солдат моей державы, охраняет мир на всей земле. От неизвестных и до знаменитых, сразу которых горь и войны, нас 20 миллионов незабытых, убитых и вернувшихся с войны. Немного осталось из тех, кто в боях прошли до Берлина полсвета. В мороз и пургу через горы и страх, тут вспомни живые про это. Много лет тому назад был великий День Победы, память дети знает каждый из мучен. Светлый праздник, день почести, отмечает вся страна. Наши бабушки и деди надевают ордена. Мы про день почести любим слушать их рассказ, как сражались наши деди за весь мир и за всех нас. Народ победу одержал, страну врага не отдал, отстроил заново державу, привел ее в славу. Победы и кончилась война, ты годы позади, горят медали и ордена у многих на груди. Кто носит орден боевой, за подвиги в бою, а кто за подвиг трудовой в своем родном краю. Свобода тому лишь, что гроба верна, что претя идеи народа, священная шла, мировая война, 41-го года. Поклонимся великим тем годам, тем славным командирам и бойцам, и маршалам страны и рядовым, поклонимся и мертвым, и живым, всем тем, которых забивать нельзя. Поклонимся, поклонимся, друзья! Еще тогда нас не было свете, когда с победы домой пришли. Солдаты мая, слава вам навеки, от всей земли, от всей земли. Благодарим, солдаты, вас! За жизнь, за детство, за весну, за тишину, за мирный дом, за мир, в котором мы живем. Благодарим, благодарим! Yeah.
Победы, день победы, день победы!